сейчас я бы хотела представить вне очереди, потому что у нас должна была бы сейчас идти Елена Летинская, но мы уже подключились к нашей далекой Австралии и к нашему замечательному автору Наташе Крофтс. Я очень рада, что это подключение произошло, все выглядит замечательно совершенно. Наташа, я хотела бы вас немного представить тем слушателям и зрителям, я надеюсь, зрителям, а не слушателям, которые не знают о вас. Вы родились в Херсоне, Наташа родилась, это Украина. Она закончила Московский государственный университет имени Ломоносова и также Оксфордский университет в Англии по специальности классическая филология со степенью магистра. Наташа автор 2 поэтических сборников «Осколки» и «На маскараде душ», а ее стихи, рассказы и переводы публиковались в русскоязычной периодике и многих коллективных сборниках. Наташа также лауреат ряда литературных конкурсов, в том числе, и я поздравляю ее лично, так как я входила в это жюри, в том числе победитель поэтического конкурса «Цветаевская осень» 2011 года. Поздравляю, Наташа. Она также лауреат конкурса «Золотое перо Руси» 2011 года и вице-королева поэтического перевода в турнире «Пушкин. Британия. 2011 год». Кроме того, Наташа бронзовый лауреат конкурса «Музыка перевода 2» 2010 года. Она, кроме всего прочего, член редколлегии поэтического альманаха «45-я параллель» и главный редактор литературной газеты «Интеллигент» в Санкт-Петербурге. Сейчас Наташа, как вы уже услышали, проживает в Австралии. Добро пожаловать в нашу гостиную. Большое спасибо, Лера. Здравствуйте. Говорит и показывает Австралия. Город Сидней, у нас здесь дождь и раннее утро. Я очень рада видеть и только новых и знакомых, и новых лиц, и слышать новые стихи. Большое спасибо за организацию такого уникального события Вадиму и Вере Зубареву, по которым я уже успела соскучиться. И благодаря Вериному вступлению мне, пожалуй, уже не нужно особо о себе рассказывать, я просто почитаю новые стихи. И вот одно совсем свежее, еще никем не слышанное и не читанное, такая альтернативная история. Это, конечно, события этого стихотворения происходили так давно, что трудно узнать, что там действительно случилось, чем я и воспользовалась. Попали каждой твари, а мою топару, да к другому ною погнали на ковчег. И я здесь ною, вижу, долою, да крылами бью. Ведь как же так? Смотрите, всех попали, милуются вокруг другие твари, а я гляжу нелепо, как в кошмаре на пристани у пирса на краю стоит она, одна. И пароход штурмует разномастнейший народ, но все попали, а она одна. Моя жена, любимая жена. Вокруг толпятся звери, птицы, люди. Мы верили, что выживем, что будем жить вместе, возле леса классным, гулять у моря, что родится сын. И вот меня сюда, ее туда, потоп. Спасайтесь, звери, кто как может. Вода, кругом вода. И сушу гложет с ума сошедший ливень. Мы орда, бегущая, дрожащая и злая. Я ничего не слышу. Из-за лая, мычанья, рева, ора, стона, боя. Я вижу обезумевшего Ноя. Он рвет швартовы, прочь, скорее прочь. Второй ковчег заглатывает ночь. И выживем ли, встретимся когда-то. Я ей кричу, но жуткие раскаты чудовищного грома глушат звук. Она не слышит, я ее зову, не слышит, я зову, она не слышит. А воды поднимаются все выше, надежды в голос тонок, слишком тонок. И волны, почерневшие, со стоном накрыли и Олимп,
и геликон. На палубе, вернувшись, как котенок, дрожит дракон, потерянный дракон. И вот, чтобы вернуть нам немножко в нынешний век, такой небольшой школьный урок. Припорошенный снегом листва декабря открывается век бриллиантина, шла на дрова. Это суть 21 века. О страстях на крутом вираже узнаем по журнальным картинкам. И летучий голландский уже позабыл и востребован треком. Добрым нотам будет поп, без намека. Диктант, запишите, что любовь есть безумие. Рок, не люби, вообще не дыши. Ведьма, шептала, зовут ночью. Рысья, красота с червоточинкой. То ли змеей из моих рук, то ли призраком, птицей дикой в облаках раскопыренной. То ли тайна, то ли клен, хмарь над папертью. Улетаешь на метле, но и скатертью. Мне бы забыть далечко стены, мне бы мою. Приюти меня, прими, и яркие, марево, догрей да пожалей, жить под тучами, между диких журавлей я измучен. Да не клонится голова и не молится, хоть право, хоть неправо, за околицу, да в закатной не идет апельсиновый. Что ж мне в сердце не забьют кол осиновый? Эпиграфом для следующего стихотворения послужил известный древнегреческий оракул, древний оракул, крест Галис, перейдя Великое Царство, разрушит. Я думаю, что губительные последствия той войны, которую крест начал, мы все отлично помним. Война, мой дорогой, идет война, где ты страна, и я страна. Атаки, в окопах поножовщины драки, бараки для солдат, а те не спят. Клопы, как мини-армии, во мраке на них идут отряд, еще отряд. Ряды неслышных полчищ кровососов. Война, мой друг, война. Пора доносов, несносных обвинений, взрывов, дрязг, и клочья, вдрызг, сердца, надежды, яд упреков, одержимость, без вопросов корить и покорить, не сдастся в плен. Это Клен, малыш, ты слышишь, Клен? Закрой глаза, замри, замри, не звука. Вот древний лес, покой река и звука. И спей волшебный, и забудь, как в доброй сказке. Мы пустились в путь, где ты страна, и я страна. Мы станем безмолвие, без устали, устанем вдыхать себя, вдыхать, садить шептывать под шоколад, удивляться. Без, как мог я жить без мира, без тепла, идя в разнос, твердя моя дела, когда нам жизнь выдана вопреки. А я богат тобой, как крест. Как мог я не понять чужой страны в нелепом состоянии войны? Спасибо. Я чувствую женскую аудиторию, рада, что захлопала после этого стихотворения. Вот небольшое стихотворение называется «Ностальгическое» или о генах. Знать судьба, не уйти. Губы с дрожью прошепчет осанно, но темнеет лицо, и беда понесется в разнос. Волокут кровь на белом снегу, крики ужаса, бой барабанный.
Нам бы крови до слез, молодцы, нам бы крови до слез. Видны гены у нас от лихого, шального смутьяна. Что-то тихо, сталый, сочинитель со скуки донос, кто нам врал, что у нас благодать, мол, нужна и желанна. Нам бы крови до слез, молодцы, нам бы крови до слез. И уютно живя возле ласковых вод океана, в жилах чуем метель, да пруду, да ядреный мороз, бунты, раж, топоры. Да на рельсы опустится оно. Нам бы крови до слез, я шепчу, нам бы крови до слез. Ну, я представляю Австралию, я думаю, было бы просто бессовестно не прочитать ни одного австралийского стихотворения, поэтому на закуску стих Толстого под Южным крестом. Под рифм и ритмов вереницу ты затеряешься в словах, и так недолго заблудиться на островах. Вокруг сияющие лица, как на парадах торжествах, и просто грех на жребий длится, на островах. Но сколь веревочки не биться, ты под крестом, и дело в швах. Курорт оттянется стрелиться на островах, где я израненная птица, на тех же ветреных правах перо и чистая страница на островах. Наташа Крот, Австралия, большое спасибо. Спасибо. Спасибо, Наташа, до новых встреч.